Роль регионов и региональной власти в развитии Украины как государства стала основным вопросом второй международной конференции по региональному развитию, которая проводится в Донецке по инициативе руководства Государственного университета управления. Несмотря на 20 лет независимости, в Украине до сих пор работает вертикальная система власти, очень напоминающая советскую. В Украине на протяжении длительного времени региональная политика не относилась к приоритетам внутренней политики страны, что обусловило существенную неоднородность регионов в политическом, социально-экономическом и этнокультурном измерении. Наверное, не было бы вопросов, если бы эта вертикальная система власти работала хорошо, однако показатели уровня жизни населения Украины вовсе не свидетельствуют об этом по оценке эффективности экономики, уровню жизни и экологической безопасности, а также конкурентоспособности субъектов хозяйствования пока еще значительно уступают странам Западной и Центральной е Европы. Например, ВВП на душу населения по, по паритетной, по покупательской способности в Украине в два раза меньше, чем в Беларуси и в три раза меньше, чем в России. Отсутствие внятной региональной политики приводит к тому, что уровень жизни людей в разных регионах Украины тоже очень отличается. Асимметрия в развитии Киева и остальных регионов, а также между урбанизированными и слабо урбанизированными регионами не уменьшается, а ра, ра растет, что обостряет межрегиональные противоречия. При этом, как отмечали участники конференции, мы живем во время мирового экономического кризиса, и подходы к формированию экономической и региональной политики надо срочно менять, в связи с новыми веяниями времени. Потери мировой экономики от кризиса оказались значительно большими, нежели предполагалось вначале. И это не новая волна кризиса, а продолжение кризиса 2007-2008 годов, из которого мировая экономика еще не вышла. Сегодня усилия руководства страны направлены на принятие реальных шагов, которые смогли бы компенсировать негативное развитие ситуации, на изменение философии развития экономики и подходов во взаимодействии с бизнесом регионам нужно больше самостоятельности. Так считают многие ученые и специалисты государственного управления. Вопрос только, каким образом эту самостоятельность получить. Сегодня особенно важным для регионов является переход к практической реализации новой региональной политики, которая предусматривает системное освоение регионами собственных ресурсов на стратегической основе расширения межрегионального сотрудничества. Не можем мы продолжать возить швабры и метлы с Польши, а их необходимо производить, к сожалению, на Украине. К сожалению, этого сегодня не делается. Между тем, нынешняя политика приводит только к усугублению противоречий между регионами Украины, что не способствует развитию страны. Политика государства по финансированию регионального развития базируется на ручном распределении ресурсов, эффективность которой невозможно оценить. На границах Украины соседние страны ускоренно развивают свои ре регионы, что несет угрозу целостности украинского пространства. Кроме того, существуют значительные межрегиональные различия по благосостоянию населения. По среднемесячной зарплате и вкладам в банках лидируют город Киев, Донецкая, Днепропетровская, Львовская и Одесская О області, Автономна Республіка Крим. ще один вопрос, хто саме буде проводити реформи на місцях і откуди з'являться люди, способні розвивати місцеве самоуправління? Сьогодні важливим є хто на місцях в регіонах забезпечує реалізацію державної політики в соціально-економічній і політичній сферах, чи сформований висококваліфікований корпус посадових і виборних осіб місцевого самоврядування. Все залі сегодня тут собрались: ученые и практики, те, кто знает, что и как треба делать для успешного развития регіону для конструктивного диалога с державой. Всю систему местной власти в Украине нужно менять, уверены участники конференции. Без реформы местного самоуправления вряд ли заработают и другие реформы. Реформы в ЖКХ не могут быть проведены, ну как как, впрочем, и другие реформы, без реформирования системы местного самоуправления. Это аксиома, это главная принципиальная составляющая, которая позволит сформировать реального собственника коммунальной собственности в лице территориальной громады. Причем нельзя проводить сначала все остальные реформы, а затем реформу местного самоуправления. Я не говорю уже о том, что давно уже назрела пора определить и провести реформу и на региональном уровне, когда депутаты областного совета могут формировать свое правительство под реализацию тех программ, которые они намечают. Конференция продлится два дня, в течение которых ее участники постараются выработать научные и методические рекомендации по реформированию системы местного самоуправления. Сергей Болдырев, Первый муниципальный.